Детер. Поедание фекалий довольно распространенная неприятная привычка у собак. Она может быть вызвана как поведенческими причинами, так и проблемами со здоровьем. Недостаток ферментов поджелудочной железы, паразитарные заболевания, неполноценное кормление и так далее. Добавка эффективно отучает собак и щенков поедать экскременты. Таблетки безопасно корректируют нежелательное поведение питомца. Добавка нормализует обмен веществ, улучшает усвояемость корма. Кроме того, детер придает фекалиям неприятный вкус, что актуально для тех животных, которые поедают собственные экскременты. Если вы застали собаку за поеданием экскрементов, не наказывайте ее и не зовите к себе. Лучше используйте метод ориентировочного торможения. Отвлеките собаку громким хлопком или бросьте рядом какой-нибудь предмет.